Всем привет, мои дорогие любимые, хорошего дня, прекрасного вам настроения. У нас с самого утра беготня, у нас обещают дожди, похолодание очень сильное, у нас пасмурно и... ну пока нормально, в принципе, 13,5 градусов, но обещают прям дожди очень сильные, поэтому мы решили заняться газоном, подготовить его к весне. Сегодня к сезону. Сегодня уже 1 марта. Пережили мы зиму, холодную стужу. И сейчас будет только потепление. Просыпаться будет природа, погода. А мы занимаемся, наводим красоту и порядок. Сейчас я покажу, чем занимаюсь я, чем занимается Анджело. Ой, плохо видно. Я поубирала дома, полы, все как всегда. Стирка. Так, Анджело занимается газоном, красотой. Я хочу... полить хотела сказать, но полить растения, которые у меня под крышей. И туда... Ma io ho pulito là, non c'è niente. Ho pulito tutto. Va bene. Я ищу вот такую красоту и купил удобрение. Си. Удобрения. И сейчас я ищу ботинки с гвоздями, чтобы пройтись и дренаж сделать, потому что земля глинистая и вода в некоторых местах стекает, чтобы удобрение прошло очень хорошо. Мы здесь убирали, я этих ботинок с гвоздями не видела. Я здесь точно я не встречала, потому что я убирала просто везде и все. 100% здесь их нету. А где искать? Даже ума не приложу. Но они ж большие, гвоздятые. Там гвозди по 8 сантиметров. Здесь нет точно. Не знаю, куда-то дели. Ну вот, чем я занимаюсь. Так или все лежит. Сапоги новые. Не унесла. Короче, так они мне нужны, да? Будем искать. О, нашла. Вот такие вот насадки, которые надеваются на ботинки, и вот так вот ходишь туда-сюда по газону. Классная вещь, да? И заодно подкачиваешь себе попу. Так. Ну, какие огромные. Такой пинка дашь, будешь лететь далеко и надолго. Море! Он меня не слышит там. И слышит, Аксель, звезда. Не выпускают ребенка. Роза новый. Си. Тут все прижилось, все растет. Вот это вот приходит в себя, не приходит, неизвестно. Но я трогать не буду. Оно должно вот это вот все зелененькое отвалиться. И вот должно прижиться. Где-то мяу-мяу. Мяука моя. Ну, на. Так, сейчас я... нет, мне тяжело нельзя поднимать. Я чуть не рванула вот это ставить по местам. Нельзя. Котенка я здесь поставила. Он так светится классно. Малыш, иди сюда. А там у меня пес такой же. Рыжий, как Аксель. Иди сюда.
Вот какие у нас. А, ты уже пришла, я тебя зову. Я тебя не заметила. Иди сюда, буду кормить. Давай. Давай. Поднимаю наверх, чтобы Аксель утаскивает пакеты с едой. На. И разрывает, съедает. А собакам нельзя корм для котов. На. Блин, Нуна свила гнездо. Она как кис. Вся в киса. О. Она здесь спит. И попортила мне цветок. Но я хочу его отсюда убрать, если получится. Если нет, просто выбросить и что-то повыше. Хотя бы метр в высоту. Это слишком низкий для входа. А ты, привет. Не знаю, у меня кот гуляет. Я уже сомневаюсь, что ему там что-то отрезали. Полы помыла, надо это все отсюда унести. Вот это вот тоже. Фить. Уже пол высох. Сейчас вот тут приведу в порядок. Красоту наведем. Господи, все ходят, все орут, все что-то хотят от меня. Вообще не понимаю, что вы от меня все хотите. О, вот такой вот пес. Он тоже светится. Очень ярко, кстати. Я, может, их поставлю вместе, попа к попой, как они стояли в магазине. Или здесь оставить. Они кажутся как бы большие, да? Но если ставить на газон, они такие маленькие. Ну, наверное, потому что у нас газон большой. У соседей тоже все убрано, все тоже подстригли, почистили. Аксель выглядывает. Аксель! Привет, дорогой! Уже можно, дожди пройдут, заниматься будем. Генеральной уборкой территории. О, посмотрите, у меня кот гуляет, я не знаю. Что у него была? Тебе что-нибудь там отрезали или просто зеленкой помазали? Или просто зеленкой. Посмотрите, он гуляет. Он не стал спокойнее, он не прекратил любви желать во все воронье горло. О, я не знаю, что это было. Сейчас Бонни придет. Если Бонни станет беременной, это будет первый казус в истории котитечества. Не человечества, а котитечества. Мяу. Так, занимаемся делами. Нечего время терять. Пошли дальше. Так, что у нас тут? Что у нас здесь? Ванну, все здесь я уже О, пес мой верный. Помыла я еще подголовник. Как сказать, головник. Помыла. Вот это средство, которое я купила, просто супер. Сейчас покажу, может, кому-то понадобится. Ну, вот здесь я, если лежу, голова грязная. Шучу. Ну, со временем образовалась такое вот муть. Помыла. Сейчас высохнет. Анжела мне сегодня принес завтрак, написал. Тиаму. Люблю. Тебя люблю. Но я, конечно, его есть не буду. Ну, сам знак. Очень приятно. Вот такой вот корнетто. Я думаю, что он с абрикосом. Потому что я люблю с абрикосом. Но я не буду. Во-первых, мне нельзя. А во-вторых, это куча калорий. Очень большая. Очень много калорий. О, мрам. О, я тебя глажу, а этому дай загрызть. С ума сходит. Руки хлоркой пахнут. Он от хлорки, я не знаю. Коты от валерьянки с ума сходят, а этот от хлорки. Так, банки мне повыносить. О, дел, короче, в голове, знаете, такой рой дел. Все, сейчас я вынесу, чтобы оно здесь мне не портило интерьер и визуализацию. Обед. Анжела пообедал, потому что у нас сейчас дождь начнется. А я себе готовлю. Я практически на сухой сковородке чуть-чуточку масла обжарила лучок, чесночок, морковочку.
болгарский сладкий перец и помидор. Еще туда закину цукину, каперсы. Такой микс. Короче, 50 на 50. И у меня есть треска замороженная. Я ее сверху выложу, закрою. Она готовится ровно 2 минуты. И такое диетическое, очень вкусное, нежненькое блюдо у меня будет. Белое вино добавлю. Специи по вкусу. У меня есть такие специи классные. Сейчас помидор даст свою водичку. Каперсы закину, чтобы они тоже свою душу выдали. Все. Оливок нет, но я не люблю. Но они бы дали свой аромат. Здесь оливковое масло домашнее. Вот такая вот вкусная. Вот все чуть-чуть протушится. Цукину тоже практически в последнюю очередь, чтобы оно не развалилось, кашей не стало, чтобы она была квадратиками. Так. Буду тушить капусту. Капусту что я купила классную. И вот я думаю, с грибами, с курочкой, с чем ее потушить. У меня еще есть индюша. Я просто ревизию сделала в своих морозильных камерах. Нашла еще одну индюшью ногу. Я думаю, может, с артишоками, с испанским артишоком сварить суп. Все любят, очень полезно, много железа, минералов. Certo guarda. No, io ho acceso ma si è spento. E ta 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 ta. Таня с гостями. Мама, я не могу. Они спадают. Мы 5 раз их надевали. Снули. Ой, ой. Я не знаю, я это не Ну потому что она такой притрамбованная, это ж глина. Я не могу. Не, я... А я, не, ну мне это, не, мне нельзя, наверное. Ну попробуй. В тапочках. Ну, давай на пятку натягивай. А вот эту ты не закрепила, пятку. Анджела там наверху. До самого конца уборку делает. Хорошо, вот так, да, затягивай. Ой, ой, Наша Ой. если падаешь, надо падать. падать надо? То сломаешь ногу нахуй. Я уже падаю. Ну на. Мама, мы с тобой упали. Мы с тобой упали. А все, я уже так и осталась. Ну такая чистота, красота. Аксель, наблюдатель. Тань, все, я уже не могу ногу поднять. Можно я тебя сниму? Она снимает? Да, наверное. Оно так тяжело. Да. Я как в болоте. Давай, как я, тут. Таня, ну не достань. Достань меня. А как вот так вот туда-сюда? Понимаешь? Теперь ты поняла, о чем я? Оно спадает. Ты нормально снимаешь? Как так? Здесь полегче. Ага, чтобы я подскользнулась где-то там и упала в этот. Не надо падать. Ой, хоть- Оно так качает все.
Все. Завязла. Пришла. Иди вот где-то там. Иди, ты дойди оттуда туда. А что так медленно? Медленно. Давайте мне надеть. Я надела, я уже упала. А, вот тут. Ой. Ой, здесь говно еще. А я так и знала. Оно же так все застегнуто. Ты смотришь, что ты там снимаешь? Да. Я не знаю, только если мой палец видно. Так замахаешься ходить. А я о чем? Ага. Это очень опасно. Ну, мы как две дурочки, да, здесь? Да тяну ну в руки. Чтоб я с Нуной или на Нуну упала. А я с Нуной упала. А смотри, как она села. Смотри на нос. О, мандятел. Надо как-то привязать, может, таким шнурком. Зай, я упаду, ты что, упала? Ну вон, чуть в лицо. Нет, это не я. Это я? Нет, ты упала возле фонтана. Я упала возле фонтана. Калич. Калич. Это... Ой, блин. Можно упасть. В некоторых местах вообще не поднимается. Ноги где как-то... Зеленоглазое такси. Красотка. Кроссовка. А когда снимаешь, так ходится легко. Только после того, как снимешь, понимаешь, как хорошо ходить. О, ой, ой, не могу поднять удобрение. Все, я завязла. Вот здесь, где камни, я вообще не достается ноги. Но это, конечно, очень полезно для газона, но это нереально для газона сделать. Все, расчепирилась. Все, хватит. Анджело на меня наорал, сказал, тебе нельзя, и прогнал. А я пришла и решила, ну, капусту мне тушить можно. Буду тушить капусту блин, с этими ключи, как всегда. Хочу посмотреть у себя в морозилке. Наверное, я ее буду тушить. Капусту с грибами и с курочкой. А, ключи я здесь оставила. Кексик, зайчик. Уже холодает, прям чувствуется. Я вон белье развесила сегодня под навесом, чтобы потом мне не бегать под дождем, не дай бог заболеть. Посмотрите, псы за мной ходят. Господи, кекс, чтобы не свалилось. Так, пеллет купили. Вот у меня есть куриная грудка. Я беру, это грибы наши, выращенные в домашних условиях. Что они рассыпались? Это грибы, которые мы выращивали. Мы покупаем грибницу. Анджела говорит, ты пропустил. Я 3 раза собирала урожай, обычно 2 максимум. И говорит, столько грибов ты пропустила. А я думала, уже рожать не будет. И бульон у меня есть классный. Ешь я куриный. Телятина. Вот у меня небольшой. Это тоже курица. Вот небольшой кусочек. Или побольше брать.
анютины фаршированные оливки. Здесь у меня вон какой большой. Наверное, я ветчины кусочек и куриную грудку. И грибы. Вот такая вот вкусняшка будет. Я целую капустину не буду, она такая плотная, хорошая. Одну на салатик пущу, одну потушу. Вот чем я буду заниматься. Меня загнали домой. Анжелу как увидел. Тебе нельзя, что ты делаешь? Переживает. Правильно. За жену. Ну мы хоть поржались, хоть чуть-чуть, какой-то физическая нагрузка. Малыш, что ты на меня выглядываешь? Это я. Так. Морковь. Еще морковь. Вот у нас, наверное, 2 хороших моркови. Дал сладкий перчик. Мау! Вот такой у меня ассорти. Пару помидоров. Уже помидоры, уже салат, все заканчивается. Ой, их надо есть, они такие зрелые. Посмотрите, какие красивые. И они очень вкусные. Это не просто, кажется, зимние, они такие, как черти что. Клубника, фу. И вот у меня есть ветчина. Уже кубиками. Я ее тут тоже забабахаю, она даст вкус. Мила. Ну, сейчас после тебя опять все мыть, стерилизовать. Чеснок можно, но я не буду. Мне лень его чистить. У меня лук уже все это очищено. Мне его лень чистить. Так, все, сейчас перемывать за этим. Ну, спал же, иди уже спи. Я уже приготовила посудину. Ну что, понеслись заниматься делами? Что? Что? Нуна сидит. Нуна сидит. Думаю, что там его беспокоит. Сейчас угостим. Что, получил? Ходишь, где не надо. Нуночка. Да, несу тебе угощение. Иди сюда. Иди, Нуна. На, ешь. È ottimo lavoro. Sì. Ma ogni volta esce deve aprire la porta, il cancello. Акселя домой не пускает, дырку закрыли. Все делами занимаются, к весне готовятся. Соседка тоже посмотрела на нас, говорит, тоже буду заниматься. Танюша каминчик разожгла. Так, обжариваю лучок, морковочку, грибочки. Курицу я уже порезала с перчиком, сейчас закину. Помидорки помыла. Все, у меня все готово. Закинули и тушим. Рыба получилась просто супер обалденная. Я еще добавила острый перчик наш домашний, который мы закрывали. Просто обалдеть. Здесь вообще калорий практически нет. Но очень просто супер. Вот так я буду готовить без всякой как сказать, фритюра, как по натуре. Короче, без обжаривания. Я не помню. Все, у меня все готово. Так, я пришла смывать косметику. И мне попалось на глаза то, что я забыла. Ресницы. И мне хочется попробовать их наклеить. Сейчас посмотрим. Я купила себе вот такие вот тряпочки для умывания. Здесь 7 штучек. Неделька, как трусишки в прошлом
Интересно. Блин, мокрая. Намокла коробка. Они клеятся на магнит. Делаешь подводку, и потом на магнит они клеятся. Попробуем. Мне очень интересно. Я уже пришла умываться. Я уже нацепила свой обруч умывальный. А еще хочу купить наборчик такой. Еще такие манжеты тоже надеваются с микрофиброй, которые впитывают. Потому что я когда умываюсь, у меня всегда до локтей намокает у меня все на свете. Сейчас я покажу, что здесь в наборе есть. Расползлась коробочка мокрая. Я уже серьги сняла. Не забыть. Потому что если кто-то забудет закрыть дверь сюда, мелко быстро... Блин, наоборот. Короче, здесь у нас, наверное, уже коробка мне не подойдет сюда. Здесь у нас все мокрое. Вот такой пинцет. А, вот почему у меня здесь проблема. Вот пинцет. Сама подводка, которую я достать не могу одной рукой. Оп. Вытерли. Подводка и зеркальце с ресничками. Ой, все так гламурненько. Зеркальце. Ой, надо снять этот пластик сверху. И будет зеркальце, которое можно с собой носить. Ну что, сначала мы красим. Попробуем подводка. Какая? Как она? Я с кисточкой не люблю подводки. Но какая есть. Ой, классная она, без ресниц хорошо. О! Красиво. Так, уже у меня камера грязная. Да нет, вроде. О, видите, что значит рука набита? Какая красивая у меня. Интересно просто. Все равно смываться. Ой, а это кривоватое, но... О, кстати, мне подводка нравится и без ресниц. Как она ложится, и кисточка очень удобная. Пошире она будет. Вы уже поужинали? Не очень ровные. Но это не главное. Сейчас хочу посмотреть, как приклеятся ресницы. Никогда не клеила на магнит. Всегда обычно на клей. И сама форма ресниц Q. Опахалы. Но все вроде подсохло. И я их отколупала. Сейчас первый раз я такие не клеила. Еще таким пинцетом. Есть тут. Ой. Ой. Кто такими пользуется, может? Я ресницами, честно, ой, не пользуюсь. Они примагнитились мне к пинцету. Они на магнитах. Вот в чем проблема. Я думаю, что если... Все, они приклеиваются. Ой, кошмар. Они уже на полу валяются. Не поваляешь, не съешь. Ой. Интересно. Ой, так хотела... Ой, себя не взяла в кадр. Ой, так легко клеится. Ого. А тут не берется. Или что-то я не... Ой, неправильно я делаю что-то.
можно не наращивать. Ну как? Сейчас. Ой, что я вам скажу? Фигня редкостная. Оно не клеится, оно в углах отклеивается. О. Фигня просто редкая. Может, у меня глаз маленький. Наклей клеить. Отваливается. На клей лучше клеится. И то я стрелку нарисовала. Вот так, если... Черти что. Есть риск потерять по дороге. Если подует ветер, они не приклеиваются. Наклей, если ресницы уже совсем... Что это? Если уже захотим клеить ресницы, то они не клеятся. И я хорошо ж намазала. Вот так кажется, ой, хорошо смотрится. Фигня. Я и руками, и тут приклеиваю, тут отклеивается. Тут приклеиваю, тут отклеивается. Фигня редкая. О, все, отвалилось. О, и тут уже отклеилось. Короче, риск, что если пойдете где-то на ужин с мужем, риск, что она просто упадет вам в тарелку. Ну, я клею, я же хорошо намазала. Ну, их можно приклеить клеем, если что. Но они такие какие-то хоть. У меня... И всю стрелку смазала. Хорошо уж намазала. Или еще больше. Все, девочки. Я не рекомендую. Клейте на клей, если уже совсем. А если нравится постоянно, то делайте наращивание. Главное, качественно и найти хорошего мастера. Фигня какая-то. Все, у меня сейчас будет умывание. Первым делом у меня идет пенка для умывания. Она очень деликатная. Вот такая марка классная в Акшене. Потом я прохожусь для снятия макияжа. И остатки смываю где-то вот тут. Потом тряпочкой я вот этой умываюсь. Хорошо, чтобы везде достать. Потом прохожусь после макияжа, смываю. Потом я наношу тоник. Вот это вот средство я с утра наношу. Это питательное молочко. И после тоника я наношу крем. Крем жирненький, хороший. На ночь питает кожу. Вот посмотрите, и будет вот такая. Красота. Все, смываемся, делаем натюр, мажемся всеми делами. Потом я расчесываюсь, наношу вот такое средство. Это больше парфюм, чтобы пахнуть, чтобы я запах шлейф. Потом у меня кремик. В душ я пойду с утра. Я сегодня ходила, поэтому мне сейчас. На вечер я не пойду. Пойду спать грязная. Я принимала душ после наших всех процедур на газоне. Я обмылась. Все. Релакс. Поели. Капуста просто супер получилась. Анжел и рыба очень понравилась. Вот у меня здесь. И умываюсь. Так, мой наушник не потерять. Я всегда их где-то забываю, теряю. Вот этой штучкой я умываюсь. Вот она такая грязная. Вот это для глаз. И вот таким массажером. У меня еще есть вот такой очень классный. Я его обожаю. В нем разные насадки. Есть еще вот такая насадка. Но в нем надо поменять, села батарейка. Надо попросить, чтобы Анжел мне батарейки поменял. И бомжиха.
И будет работать. Мне тот больше нравится. Он и вибрирует, и шмуркает. А этот надо вручную. А это, что вы знаете, когда маску наносишь, ее распределять. Я сегодня утром маску делала. Знаете, какую? Вот, нет, не золотом, бриллиантами, а вот такую маску делала. Ее морковка оценила 100 из 100. Смотрите, что я дошла. Ресницы. Ресницы, но это лук натуральный. Но они такие вот под натуральные, не то что эти опахалы. И он на клею, вон клей торчит. Я даже не помню, откуда у меня взяла, откуда у меня эти ресницы. Я, знаете, иногда покупаю, забываю, и оно у меня валяется. Еще у меня есть вот такое, вот такая вот штучка для умывания. Вот так на пальцы наносишь и вот так вот, вот так вот. Еще у меня есть для умывания, ой, я на умывание на лицо просто вот такая. У меня есть тоже шкрябалка. У меня на умывание на лицо у нас в стане чего только нет. Чего только нет. Все 150 разных штучек. Увлажняющий, вот сывороток у нас 1, 2, 3. Касторовое масло для умывания. Это патчи, мицеллярка. Там еще тоник для смывания. Чего только нет. Массажеры обязательно. Это я утром и вечером делаю. Обязательно должно быть. Вот. Ну что, все. Что я оставила, вам показывала. Это я сворачиваю балаган. Все вам показала. Коробку я выбрасываю. Не знаю. Мне не надо. Все. Ой. Похвасталась. Хотела показать, какая красота получится. Фигня. Уже на 13 минут надела. И сейчас поставлю вот так вот. Буду себе массаж. Вот так глаза. Легенький. Поставлю видосики, которые Анджело снимал в Брюсселе, по-моему. Вот. Мне там небольшие, коротенькие. Ну, это по традиции. Он когда возвращается, я всегда ставлю видосики, которые он снимает в конце. Так что посмотрите, лайкните ему. Подмигните. Милка орет, под дверью сидит. Мать что-то долго не выходит. Как зашла и пропала. Я уже здесь полчаса сижу. Процедурный кабинет. Ну все, пошла умываться. Ставлю видосики. Вам спасибо за компанию, за то, что вы были с нами. Я люблю, целую. Мы сегодня были в эфире. Кто не смотрел, заходите, смотрите. Было интересно, пообщались, как всегда. Здоровья, мира и согласия. До завтра. Пока-пока, мои любимые. Buonasera, sono da Barrel, un pub francese molto gettonato in zona. Praticamente è già tecnologico perché, come vedete, i camerieri sono questi gattini robot che ti portano le bevande. Il pub è molto carino. La loro specialità è che ci svolgono i campionati di freccette. Io non ci gioco da una vita, sinceramente, sono totalmente negato. Però, vedi, tipo il nostro Pin Palace, si divertono tutti quanti a giocare a freccette. Molto bello. No, il locale è molto carino. Bello bello bello. Tutto in stile Moulin Rouge. Tutte le bottiglie, delle riviste antiche, bello bello bello. C'è la sala stupenda, delle caramelle e tutti i lampadari colorati. Bello bello bello. Bellissimo. Tutte le varie
birre, ce ne sono tantissime. Io purtroppo non bevo. Poi c'è questo gioco molto curioso, tipo le nostre bocce. Praticamente è un piano perfettamente livellato con questa sabbiolina che permette di scivolare le palline, e praticamente non sono rotonde, sono piatti, sono dei dischetti, e vince chi praticamente riesce a fermarlo in questa zona. Molto carino. Spiega come si gioca. La sala delle coppe, ci fanno proprio i campionati di freccette. Il proprietario è un vero campione di freccette, come potete vedere, e praticamente non lo sapevo, ma le freccette è una disciplina olimpionica, non lo sapevo. E poi è tecnologico, nel senso che le freccette le colpisce questo bersaglio, c'è sul display, ti segna i punti col touchscreen, proprio col punteggio. C'è una linea per terra che delinea la distanza corretta dalla freccetta. È veramente carino. Questo dalle coppe che sono qui mi sa che ci azzecca. Guardate quante ce ne sono. Sono al Museo del Design di Bruxelles. La struttura è immensa, gigantesca, guarda, tutte le palle sono piene di persone. Si può visitare, si può entrare dentro, cioè guardate il paragone con le macchine e guardate quanto è immensa la struttura, è gigantesca, rappresenta il simbolo dell'atomo, impressionante. Quello è il Museo del Design e lì c'è il Museo di Bruxelles. Questo è il Museo di Bruxelles. Stiamo salendo. Please stay inside, we're making a quick stop. Restez à l'intérieur, s'il vous plaît. Ascensore. Mi trovo in cima alla torre a 110 metri di altezza. Guardate il panorama. Bruxelles dall'alto. Questo è il Museo della Tecnologia di Bruxelles. Lo stadio. La struttura è larga oltre 40 metri e alta 100. Si può ammirare una miniatura dei vari monumenti, veramente bello. Da qua su c'è lo stadio. Patrzcie tu, jak jest stadion, za stadionem jest domek, na 316 km. Może tak sobie Che si può ammirare, non ho capito perché l'Italia ci hanno messo Pisa, le Champs-Élysées, la Tour Eiffel, è tipo quella che abbiamo noi a Rimini, l'Italia in miniatura, veramente bello.
Sempre dall'alto lato nord si può ammirare la vastità di Bruxelles. Adesso oggi è una giornata abbastanza uggiosa, piove, però è veramente grande. Il museo della tecnologia. Ecco la colazione francese. Diciamo bella ricca. Le croissant. Meno quella. La omelette. Regarde. Piazza Centrale.